Доброго всем дня! Наступает праздник Пасхи, в День. По поводу этого праздника я решил сделать видео. История такова. Когда-то лет семь назад одна женщина, ну она знает, что я занимаюсь стариной, раскопками, она знает моих родителей, потому и смело подошла ко мне и принесла мне одну вещь, замечательную на определение. Она не собиралась его продавать куда-то. Просто она для себя хотела узнать, что это такое, к какому периоду относится, чтобы узнать, что оно вещь старинная. Досталось еще с бабушки, от прабабушки. А что интересно, дедушка у нее, у нее был кузнец и работал при царе, был хорошим, был хорошим кузнецом. Ему даже за хорошую работу давали картины. Картины там крушение поезда, по-моему, было, еще какой-то календарь она говорила, там Юлианский, Григорианский. Вот. И, значит, она подошла мне, принесла эту вещь, это пасхальное яйцо, которое дарилось на Великдень. день. Прошло уже 7 лет. Я вспомнил и решил сходить к ней домой, и заснять такое небольшое видео. Ну а там может еще что-то у нее подвернется. Снимем ее дом, как она, вернее, дачу ее. Это батькивская хата. Снимем, посмотрим. Может там еще что-нибудь найдется. Ну все, тогда пошли в путь. Вот этот домик. Сейчас выйдем из машины. Я вижу уже женщину ту. Сейчас будем с ней разговаривать. Доброго дня. Ну, такой дворик, видно, что старенький. И вот тут тоже дом старый-старый. Вот, вот это наша пасхальная яичка. Так, вот это пасхальная яичка. Поровый императорский да, э, завод. Да, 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 я его выставлял тогда на определение. Да, да угу. очень работа тонкая, красивая. Мачты, как их делали. Это ж раньше. Так сажащика ему вот и все да. Идти камень сети на Да, да, да. Это же оно на, на веревочку, на ленточку вешалось и, дар... и дарилось. Это, как родилась моя тетка в 26-м году. Ага. Это ей христианский батько подарил. Ух ты, да. Интересная а это, история. Так это уже ж ему 98, тетка с 26-го, угу. а сейчас 24-й. Угу. Уже ж 98 год ему. Да, да. Віч, звісно, замічана. Оце єдине, що я пам'ятаю. Ну, я тих того, того дідусь знаю, крьосного, бо він сюди приїжджав. Я, ну, я то дівчинка була. Вони ага. приятели моєї бабушки. І оце вони крестили тітку мою. І оце він їй на кращення подарив оцю. Оце да? яєчко, оце яєчко. Ну, да. А ми його ніколи не цінили. Вона собі лежала. Вика, І... Ви казали, оно між вікон вижала у вас, так? Да. Да? Он, И не думала, что он, она такая ценная речь. А тут я говорю, тетя Надь, кажу, вы знаете, это что-то, скажу, очень интересно. Что да. мы так вот до него относимся. Угу. Несерьезно. Красиво, правда? Да, очень-очень, да. Ну, хай буде. Пока хай буде. Ну, це ж сколько год прошло. Угу. Дедушка, прадедушка у в, в 54-м, угу. прабабушка в 57-м. Кабум, знаешь где? Да. В Липковатовском ремесленном училище. Вот это у него, вот сип за хорошую работу картины, mm -hmm. это, что выказала да, картины, да? Крушение в Борках царя императора, да. да. И вот там да, Маккормик картина. Mm -hmm. Вот тут вот, я сейчас помню, на мальовани и два календаря здоровых вот таких по бокам Юлианский, Григорианский Да, интересно, конечно. Ночвы какие большие, Вот это ночвы. Ваш дедушка делал все ночвы, да? Да. В каком уроке приблизно? Да, приблизно это, если я в 54-м пошла в школу. Ага. Ну, может, в году 56-м. Ух может, ты. А такие, как заводские, иначе. Самородные. М -м, великие, это можно туда лягти и купаться. Ну, наверное, для этого они и Да, да. Это чтобы можно было в хату затянуть и там помыться да, зимой. Наверное. ночи вы. И сейчас покажу, какие видра у нас. О, есть видра еще? Да. А это очень интересно. Кружка еще. Ну, она кружка у меня там до губы а вы говорите, ничего нема. Есть что показать. Вот да, это же. все старинное, все оно уже история, уже такого не делают. Да, никто, уже не да такого уже никто не делает. У вас тут и комод старинный, а вы говорите... Кажется... А пока... да, О, вот, я... Годил по 60, если не больше. Ого, да, видите, какая гарная ведерочка. Так они ж удобные. Да. Мы раньше выбрасывали, и вот эта штука осталась. Угу. Видите, какая ведерочка саморобная. Дедушка, жестянчик был сильнейший. Чтобы он был жестянчик, нет. Он вообще робив на мельниці начальником того. Ага. М -м -м -м. Да. Крупчатник. О. Ага. А, оце者, а оце вдома, а це вдома. Ось тут у нас жив жестянщик, під куйки тут жили. А цей був жизнянщик настоящий. Ото видно, дідушка його підучивався. Хоч погріб не провалиться б. Ні, там. Там погріб такий. А ось комодик. Це теж комодік старинний. Бачите, ручечки висячие. Я таких и не видел, если честно. Ручки висячие. Да, это ему сто год тому комоду. Ну, да, не меньше. Не меньше. Да, красивый комод. Очень замечательный. Так его и червак не поедет, и червоточины не мае. Угу, да. Которые были раньше. Действительно, что делали раньше, да. Ну ты, наверное уже все что осталось из раритета. Я дробил каналы и на том на Ага. Ну так такие колоны неплохие поделанные, да. Никому что хожать. Да домик был гарненький. Да, был гарненький. Вот еще сундук. Я заметил, здесь стоит с оцинкованного железа. Тоже какой-то жестянщик старый делал. Он делал его по форме деревянного сундука. Ну, это понятно. Так это, как из дядька отдал и поехал, да? Ну, это наш родич. А, родич, да? Да, его забрали. Чтобы на полу, так, бух, китайний, О, тут еще и какой-то скарб. А Такой скарб, тут тарелки современненькие. Все таки, все таки, Графин. Графин. Да. Вот. Ящичек такой железный тоже. Да, с -за запчасти с велосипеда. О! тарелочки. Это да, тарелки, уже. а, а то я не знаю, ты, не Тарелка. Это может и давнешняя. Да, это тарелочка, я вам скажу. Интересно. Бачу, а так бачите, такие тарелочки. Ну, я да. такие сбираю. Ну, да, можно. Я вот вам вылыки, дякую. Я все тарелки всякие сбираю. Значит. Интересно. Ну вот мы приехали домой. Сейчас будем выгружаться. Я там взял тарелки у нее. У этой женщины. Старые. Старые буднянские. По-моему, там какой-то ящичек еще. Сейчас будем смотреть. Вот. Она отдала вазочки. Она сказала, что ей не надо. Я забрал все равно. Если человеку не надо, а мне для коллекции пойдет. Он такой графинчик пойдет. Какие-то такие здоровые тарелки. Сейчас помоем, посмотрим. Что оно к чему? Потом более детально посмотрим это все. Протер я тарелки разложил на столе. Ну, как бы ничего особенного. Для кого-то это может быть и не интересно. Но интересное в этом есть. Это буднянские тарелки. Вот это вот, допустим, 60-е года. Но такие цветочки я видел. Такие простые тарелочки. Вот, допустим, девочка. Солнышко и э, С птичкой Я такой тарелки никогда не видел Потом вот птичка такая э, Тоже интересная Такой тоже не видел Это все 60-е года Вот это я еще взял у нее Графинчики Такую наверное фруктовница Или же Конфетница Не знаю как она правильно называется Такую вот, тоже вот Блюда стеклянные. Ну что самое интересное. Самое интересное вот где. Это тарелка 20-х годов. Только когда царская Россия перестала существовать. Советы начали выпускать вот такие тарелки и начали ставить вот такие вот клейма. Вот. Тарелочка простая, белая. Ничего особенного. Вот у нее деформация такая, потому что они были простые. Это 20-е годы. Вот это 30-е года. Блюдо сделано. Вот такое вот клеймо. 30-е года. Вот такое оно тоже. Еще остались остатки роскоши. Не разукрашенные, но... Теснение есть на этом на фарфоре вот это вот у нас 30 -е, 40 -е года тоже остатки былой роскоши роскоши не разукрашенная но такая зеруночками такими вот это тоже сороковые года это тоже сороковые года лев был на Будах. Вот это уже 50-е годы. 40-е 50-е годы. А вот тарелка интересная. Так предполагаю, что это царизм. Вот, тут 9-16. Я так думаю, что это 16-й год. 9 месяц. Я думаю, что царизм. Так она расписная, красиво расписанная. И Осталось тиснение вот этого. А вот самое интересное блюдо. Вот такое оно большое. Вот если сравнить, вот руку вот, повожу, чтобы вы понимали. Это блюдо большое. И вот что смотрим. Я тогда, когда у пересматривал, не видел, они все грязи были. Вот как видим. Это кузнецов. Это кузнецов. Так, и вот я взял ящичек у нее. И я там его открыть не мог у нее. А открыл дома. И что я тут увидел? Тоже вроде бы ржавый ящичек. Ну, смотрим, что здесь есть. В этом ящичке. Бутылочка. Порох. Ну, это с велосипеда каретка. Это припой. Пружина какая-то. Вот ручечка интересная, латунная. С самовара, скорее всего. И вот интересные. Вот это измерительные... Э, они заржавели. Измерительные приборы. Типа циркуля. Ну, у плотников были такие. Вот один такой. Вот второй такой. Это старинная. У нее дедушка был и плотник, и кузнец, вернее, и кузнецом был мерки снимать. Вот ключ тоже какой-то такой, видно, старинный. И все, больше ничего в ящичке нету. Вот, а такие вот интересные старинные. Где бы такие сейчас бы нашел бы а у людей еще остались. Так что вроде бы как бы пойдешь до людей, говорят, ничего нету, ничего нету, а по итогу вот такие вещи и выскакивают. Ну вот, как бы так. Всем спасибо, всем пока.